В Україні триває мобілізація і з жовтих вод до лав Збройних сил України буде відправлено 35 нових бійців. Більше половини з тих, хто отримав повістки до військкомату, так і не з'явилися. Ми розглянули 681 личне діло призовника і визивали всіх. Прибуло 299. Ніявка составила 382. Ну, мне от этих цифр мороз по коже. Почему? Потому что впервые в этом призыве неявка превысила число прибывших. Тем более мы э, не вызывали тех, которые, к примеру, учатся. Я несколько позже остановлюсь на этом. А это... 57 человек. Поэтому нам надо гражданам города повернуться к предмету захиста ветчизны, к предмету физкультуры, ну лицом. Если мы будем так относиться, то у нас в государстве ну, защитников не останется. Хотя и на призов. І на мобілізацію є добровольці. Є много їх достатньо. В місті збільшується кількість переселенців, які приїжджають зі східних регіонів України. Скільки ж людей прибуло до нас за минулий тиждень і чи потрібна їм допомога? Дивіться далі. Значит, было на пятницу 144 переселенца в субботу еще приехала одна семья с Луганской области. Сейчас сидит порядка 10 человек опять на регистрации у нас. К сожалению, поскольку занимается опять-таки один человек у нас, и я помогаю, это длительный процесс, и это наше упущение, но готовится распоряжение Мискового головы, где будет совершенно по-новому построено распоряжение, будут сидеть представители МНС нашего, представителю ПСЗН, в том числе и службы исполнительного комитета, ісполнітного помогать регистрировать, чтобы этот процесс ускорить, чтобы люди в холле не сидели. Більшість сімей прибувають разом з дітьми. Люди потребують не тільки гуманітарної допомоги, але й окремого житла. Я просто хочу сейчас обратиться еще раз. На телевидении уже идет объявление. Очень многие переселенцы, которые живут в общежитиях, которые расселились у своих знакомых, понятно, мы все люди, все понимаем, когда мы живем в квартире, к нам приезжает семья из пяти, из шести человек, да даже из трех человек, то какое-то время это все выдерживается, а дальше ну, какие-то неудобства, какие-то проблемы возникают различные в различных семьях. Поэтому люди очень много сейчас приходят, те, которые у нас уже Зарегистрировались, зарегистрировались и просят дать такую информацию, есть ли возможность снять здесь жилье, пусть это будет дом, пусть это будет квартира, естественно, за коммунальные услуги, поскольку люди только переводят свои социальные пособия, пенсии и так далее. Мы дали объявление в прошлый четверг. К сожалению, на данный момент не поступило ни одного звонка. Телефон ⁇ это управление жилого коммунального нашего государства. Звонком не поступило. Я бы еще раз хотела обратиться к нашим жителям, которые не безразличны. И, пожалуйста, если люди обещают целости, сохранности, обеспечивать все, что находится в квартире, в полном объеме платить коммунальные услуги, у некоторых есть детки. Вот, даже вот по последней информации у нас сейчас зарегистрировано двое детей, которые устраиваются в Дачащий начальный заклад это двое деток, с 1 по 4 класс это 9 деток, из 5 по 11 было 7, но на сегодняшний день еще мальчик регистрируется 8 детей, то есть 19 детей, которые уже будут идти в школу. Вы понимаете, что в условиях общежития это ну, невозможно и обучать детей, и воспитывать, и если это коммунальное общежитие, это вообще очень тяжело будет сделать. Спасибо опять, в субботу приехала семья, в педучилище отозвалась, лично директор приняла участие с комендантом, мы поселили еще одну семью. Поэтому я обращаюсь ко всем жителям города, не быть безразличными и если есть такая возможность если у вас стоит пустая квартира пожалуйста отзовитесь на это объявление дайте адрес вы будете заключать с человеком добром это уже будут ваши ваши видения как вы будете расселять у себя людей люди обещают платить и содержать в полном порядке ваше жилье и еще хотелось бы немножко так сказать ваше внимание обратить на то что вот сейчас спасибо тем участникам волонтерского движения, спасибо тем организациям не безразличным, которые помогли нам собрать гуманитарную помощь. На сегодня обратилась один человек, который размещены у своих родственников и у соседей, это там и детки есть, и взрослые, пенсионеры. Сегодня мы им выдали практически то последнее, что у нас было собрано из гуманитарки. Поэтому, если у вас есть какие-то ну, лишние там, овощи, продукты, я не знаю, что еще есть, пожалуйста, у нас есть ответственный в исполкоме назначен Роман головатый, отдельно отведенная комната, не будьте безразличны, и чем можете, тем помогите людям. Вещи пока есть, люди в первую очередь требуют каких-то продуктов питания, пока они не переоформят вот эти свои выплаты. Я бы хотел дополнить выступление Аллы Значит, наши волонтеры, собирали для то продукты питания значит, среди наших городских магазинов. И хотелось бы сказать, обратиться к владельцам желтоводских магазинов, значит, если будет такая возможность, волонтеры наши поработают, для переселенцев какие-то консервы, крупы там в хотя бы, сказать, в небольшом количестве, если, скажем так, один магазин даст там пару банок, допустим, консервов каких-то, значит, рыбных там 2-3 килограмма крупы, там килограмм сахара, я не думаю, сказать, что это будет, будет большая нагрузка на магазин, а если посчитать количество торговых точек в городе Желтой Воды, то это будет весомая, весомая помощь для переселенцев, значит, для, для сбора продуктов питания. И также хотелось бы дополнить, значит, как вы знаете, у нас день города 30 августа, 30-31, значит, на следующей неделе, значит, будет организовано, значит, посещение вот всем, всеми пострадавшими всеми переселенцами, которые в городе Желтые воды, будет организовано посещение группами исторического музея имени Пригожина, для того, чтобы, скажем так, гости нашего города ознакомились с историей нашего города в канун, скажем так, до даты дня города.